В общем, столкнулся с такой проблемой, что фитиль вообще не загорался. Газ поступал, а фитиль не загорался. Я снял эту крышку, потом снял крутилку, и под ней есть такой карабинчик, который надо его сюда отодвигать. И под крышкой вот эта защелка не задевает его, карабин. И тем самым он не давал искру. Я на него нажал, чтобы она уже давала искру, чтобы карабинчик дергал сюда. И вот он теперь загорелся. Так что если у вас не загорается, вот посмотрите сюда вниз, вот под эту крышку. Вон там внизу эта штука находится, про которую я говорю.